29 июня 1994 года. Лондон. 13 миллионов британцев включают телевизоры. На ITV документальный фильм о принце Чарльзе. И в эфире принц Уэльский признается стране, что изменял жене. С Камиллой Паркер Боулс. В это самое время в Кенсингтонском дворце Диана открывает шкаф. Там 3 года висит платье. Черное, шелковое, с открытыми плечами. От гречанки Кристины Стамблян. Она ни разу его не надела. Слишком смело для принцессы. В этот вечер она должна была быть в Валентино. Но дом Валентино утром слил ее наряд прессе как рекламу. Она меняет решение. Вечер. Галерея Серпентайн. Папарацци уже знают, что в эфире сейчас ее муж. Из машины выходит женщина в черном. Открытые плечи, жемчуг, прямая спина. Позже Стамблян скажет, она выбрала не белого лебедя Адетту. Она выбрала черного лебедя Адилию. Она была в ярости. На следующее утро в Британии говорили только о ней. Диане оставалось 3 года жизни. Но платье, в котором она вышла тем вечером, навсегда осталось самым громким молчанием в истории.